Впервые строки священного писания мусульман из Корана полностью переведены на один из самых сложных языков мира – на абазинский. Работа над переводом заняла 1,5 года. Авторами выступили член Союза журналистов России Роза Пазова, переводчик с арабского языка Мурат Аджиев и редактор Аслан Кенжев. Объем книги на абазинском языке составил 612 страниц, она вышла тиражом 400 экземпляров. Идейным вдохновителем и спонсором издания стал житель аула Красный Восток Ауэс Экзеков. Перевод осуществлен на основе выпущенного в 2003 году русскоязычного издания «Коран. Перевод смыслов». В ходе работы над текстом авторами была проделана исследовательская работа в плане развития и сохранения родного языка. Так были найдены и собраны более 40 архаизмов из абазинского языка, которыми практически уже не пользовались в современной лексике. Данное издание рассчитано на широкий круг читателей. Когда мне Мурат сказал, Аджиев, что нужно переводить на абазинский язык Коран, я обрадовалась. Для меня это была большая радость, потому что наш народ нуждается, не только наш народ, вообще современный мир нуждается в духовности. Человек, главное, должен быть духовным, а потом уже все остальное. И каждый день прочтение этого текста, продумывание каждого слова, каждого предложения по-другому осмысливается. И это чудесная книга, это Конституция. Изначально Мухтсай Керим начал переводить Коран. Но он, конечно, отличается от нашего перевода, сильный притом. Но он успел перевести небольшую часть этого Корана, буквально пару десятков листов. Коран имеет около 300 листов. И он перевел немного. Но хотя он и немного перевел, люди очень читали. Я помню, когда я был маленьким, все читали его перевод. В первую очередь это рассчитан для религиозной молодежи, которая любит свой язык. И молодежь, которая хочет читать Коран на своем абазинском языке. И вторая категория – это старшее поколение. Старшее поколение, как правило, больше предпочитают на своем родном языке читать, чем на другом языке. Вот для этих двух категорий предназначен перевод Корана на абазинский язык.